Голова Дніпропетровського виборчкому Юрій Підлєсний заявив, що йому почали погрожувати фізичною розправою. Це почалося після відмови в реєстрації кандидатів від партії відродження. Голова комісії заявив, що вже подав відповідні заяви на ім'я Генпрокурора України Віктора Шокіна, глави СБУ Василя Грицака та міністра МВС Арсена Авакова. Йому було в в Після цього, ровно в розглянули питання. Далі Крупський вийшов з зала. с репортерами и последовал звонок с номера 050-320-18-16. Человек представился Корбаном, я ему сказал, у нас идет заседание, я вам перезвоню позже. В 20.00 я перезвоню на этот номер вот и сразу услышал свой адрес, такую, скажем, примитивную грубую речь. Что-то похоже было, как бы мне так казалось, что разговариваю языком. Слушай меня, ты так вот, если как бы там выборы не закончились, мы тебя у покоя не оставим. Вот надо, чтобы ты, ты что-то там вытворяешь, ты должен переголосовать, собачьим членом комиссии, переголосовать вот по вот этим вопросам по Крупскому и по партии э, Возрождения если ты этого не сделаешь, ты, ну, ты, совершаешь грубейшую ошибку. Я афганец, я прошел очень много боевых действий. Я не боюсь таких псевдопатриотов, как Корбан, который решил, там, наверное, путем запугивания там, достичь каких-то целей.